Эмили. Позвольте. Я вашим воспоминаниям не помешала? Один из плюсов прошлого в том, что оно в прошлом. Надеюсь, вы не такой же угрюмый циник. А во что мне верить? Например, в развитие? Упадок мне милее. Может, в религию? Это лишь суррогат веры. Искусство. Болезнь. Любовь. Иллюзия. Браво. Противогаз, это Чернобыль и чертов наказ. Тебе пора в темный звук и трасс. Я никогда не играю в джаз. Черный костюм и противогаз. Это Чернобыль и чертов наказ. Тебе пора в темный звук и трасс. Где никогда не играю в джаз. Тьма внутри освещает мне путь. Голые ведьмы предлагают мне дуть. Я бы согласился, могу втянуть. Так что просьбу свои ты забудь. Вокруг нее люди, вокруг только ад. Ведьмы телегут, словно это безопак. Мне непонятны тупые слова. Каменные лица хуже змея. Хуже, чем змея, только твое лицо. Не могу сказать, что мне сейчас хорошо. Я хочу убиться снова в этот день. Ну прости меня, родная, ну прости меня, Виндель. Черт, и машина, ведь она все мне. Она забывает, будто где-то не с ней. Сложно кидать, уже пробка забей. Где-то было лучше, заниматься страшнее. Где-то во вселенной мы вместе уже. Забыть это сложно, скорее невозможно. Поделать с этим ужасным устройством, что руководит всей страстью в оконном окне. Забываю я себя, сохранить все это сложно. Жизнь, конечно же, фигня. Научиться так и нужно, но постой, держа за